Добрый день, дорогие друзья, Чайник здесь. И сегодня у нас вновь, предварительный обзор. На этот раз на клавиатурку от Mchuzi. И это Mchuzi Ace не Pro стандартная, которая стоит что-то типа в районе 2-3 с копейками тысяч рублей, в зависимости от того, где вы ее приобретаете. И это очень интересно. По той причине, что это мега бюджетная, магнитная, полноценная магнитная клавиатура. И давайте же посмотрим, что у нее внутри. Ну, в смысле, в коробке. Mchuzi Young's Choice. Итак, у нас тут лежат, опять же, инструкция, не инструкция, аксессуары у нас тут кабелечек достаточно дубовый, набор свитчиков и кейкап свитч пулер. Все, в принципе, уже стандартное. Кабель резиновый, не, так сказать, не braided, не плетеный. Черненькая, минималистичненькая. Сразу проверяем. Кейкапики стоят ровненько, хорошечно. Смотрим на то, насколько они толстые. Ой, они очень тонкие, скорее всего. Давайте мы проверим их толщину. Если что, я напоминаю, пока я проверяю толщину, вы можете приобрести эту и другие товары Mchuzi вообще в принципе у моего знакомого на Озоне. Welcome to the комментарии и описание. Там есть все ссылки. Это официальный поставщик Mchuzi в России. То есть, если что, это Озон, вы без каких-либо проблем можете вернуть, обменять и так далее и тому подобное, если вдруг что-то у вас с клавиатурой или с каким-то другим товаром пойдет не так. Поэтому пользуйтесь, покупайте. 0,95 и 1,1 и 1,07. Очень тонкие кейкапы, к сожалению. Они хоть и даблшот по БТ, но они очень тонкие. Из-за этого звук может быть сомнительным. То есть нужно будет проверять ее звучание, в том числе с более толстыми кейкапами. Напоминаю то, что эталонные, так сказать, кейкапы GMK, там, DMK и прочие, они примерно 1,4 мм в толщину. И да, если в Ace 60 Pro стоят Cherry профиль кейкапы, вот они. Беленькая это Ace 60 Pro на TTC Uranus. Вот он, Cherry профиль, а это OEM профиль. То есть это тоже влияет на звуковую сигнатуру и вообще ощущение. То есть эта клавиатура повыше. То есть корпус такой же, но она повыше. В целом, по отделке корпуса он как будто бы чуть более бюджетный, можно так сказать. То есть если тут стыки прям стык к стыку, прям все ровненько, хоть и, ну да, грани достаточно остренькие, но все ровненько, то тут чуть-чуть смотришь и вот есть, хотя очень даже неплохо все равно. В общем, отделка просто другая. Так, тут не классический Tray Mount от GA60, то есть нет прорезей. Не на том месте USB Type-C, следовательно, просто так перекинуть корпус не получится. Layout тут, как вы видите, покер. 60% классический, без стрелочек, с длинным шифтом. Что я могу сказать вообще, в принципе, по ощущениям? Свечи ощущаются достаточно четко, достаточно они тяжелые, похожи на джейды от Gateron. Эти тоже джейд называются, но не Gateron. Да, по силе нажатия они очень похожи. Давайте же мы посмотрим, что у нас внутри. Немножечко, так сказать, чуть-чуть внутрь заглянем. Ух ты, ёб твою! О, очень тяжело, очень тяжело. Это у нас... Да, это, смотрите, Jade свечи с брендированием Mchuzi. То есть, не знаю, у кого они заказывали их, но тем не менее. Тут, на удивление, плейт. Ну ладно, плейт тут стальной, это плохо. Алюминий был бы лучше. А тут крашеная просто сталь. И тут у нас, что самое интересное, не силикон, а порон. Я не знаю, какого он качества, это нужно разбирать, смотреть, насколько он мягкий, приятный и как хорошо он поглощает звук. Как вы видите, тут есть прорези под диоды, но диодов самих нет, то есть клавиатура без подсветки. Это надо учитывать, если вдруг вам это важно. И свечи северной ориентации, следовательно, на ряде свечей с Cherry профилем кейкапами
может быть интерференция, то есть могут они стукаться неприятно. Но насколько это где, когда, чего, я не могу вам сейчас сказать, потому что нужно проверять. Давайте послушаем, так сказать, ну, во-первых, я расскажу вам свое мнение про еще немножечко про кейкапы. Меня смущает вот этот shift, который смещен относительно центра немножечко, ну, литеры на шифте смещены относительно центра немножечко вправо. Таким образом находится не по центру это все дело, аналогичным образом с шифтом с правым шифтом и с бэкспейсом, то есть они не оцентрованы будто бы. Это надо учитывать. Также вин не оцентровано, все остальное вроде бы по центру. Альт еще немножечко не оцентрован, но не так заметно. Так что имейте в виду, если вы перфекционист, то есть тут такой моментик. В целом шрифт достаточно ровный, неплохой, интересный. Я бы на самом деле взял бы литеры те же самые, что используются здесь, ну, с большими буквами. Мне кажется, они бы смотрелись более гармонично. Давайте же послушаем, как она звучит. Я сейчас переворачиваю микрофон, посмотрим, как эта клавиатура магнитная звучит с высоты примерно головы человека. Что я могу сказать по этой клавиатуре сразу же по первым впечатлениям? Первое, свечи вроде бы неплохо смазаны. Неплохо. То есть я не скажу, что идеально, но неплохо. Но для идеального звука, для идеальных, так сказать, ощущений по плавности и так далее, наверное, я бы их все-таки смазал дополнительно, перемазал. По стабилизаторам. Стабилизаторы на шифте, на пробеле хорошие, достаточно ровные и не цокающие, достаточно смазанные. Недостаточно смазанные и неровные стабилизаторы на шифте, энтере и бэкспейсе. По крайней мере, в моем экземпляре. Как вам попадется, без понятия. Они тут, скорее всего, я так предполагаю, plate mount, то есть снять их без разбора клавиатуры, без каких-либо проблем возможно. Они немножечко шатаются в пазах, то есть нужно дополнительно положить туда изоленту, чтобы они не шатались. И, наверное, я бы попробовал заменить все-таки свечи. И, скорее всего, клавиатура зазвучит. Посмотрим еще, что внутри. Если на дне есть шумка, посмотрим, какого она качества. Если нет, то можно, в принципе, туда бахнуть шумки. Между плейтом и платой, как мы уже выяснили, тут, на удивление, какой-то порон. Не знаю, какого качества, но порон. И это хорошо. Первые впечатления по этой клавиатуре. Ожидайте полного обзора. Напоминаю то, что можно купить на Озоне у моего знакомого, официального поставщика Mchoose. Собственно, вы можете перейти по ссылкам в описании и в комментариях. Также я хочу напомнить то, что все там тесты, первые впечатления и так далее самым быстрым появляются в телеграм-канале. Телеграм-канал у нас уже на более чем 1300 человек. Там есть чатик на 500 с лишним человек, где все активно общаются, я отвечаю на ваши вопросы и с вами тоже общаюсь периодически. Поэтому заскакивайте к нам в наше, так сказать, периферийное сообщество. Вот. Ну а с вами был Чайник, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, ставьте комментарии и до новых встреч, ребята. Пока-пока.